жрешь, да? Ну, жри, жри. Пока мы тут работаем, Павел Викторович чай пьет в сторонке. Да. За ваше здоровье. Он говорит, за ваше здоровье, господа. В общем, что я подумал? Мне тут дали обратную связь. Сказали, нужно быть настоящим. Вот. И я хочу, вернее, я буду заливать теперь регулярно видосы в свой инстаграм для начала. И потом, если это все дело зайдет, то уже на YouTube. Видосы будут посвящены моей жизни, как я ее проживаю. Вот так, лежа на кровати. Вот. Все, короче, будет естественно. По-спартански. Так что вот так вот. Привет, друзья. Мы находимся в аэропорту Внуково. Вылетаем в Сочи. 10:15. На улице такая пасмурная погода, снежок. Павел Викторович, пойдем? Пойдемте со мной. Ребята, летим отдыхать. Все будет круто. Сочи. Россия. Такая погода, ребятки, сегодня у нас выпалось в марте месяце. Москва, аэропорт Внуково, снег. Вот, вылетаем в Сочи сейчас. Посадка идет на самолет. Не знаю, будет слышно ли это, ветер. Вот. Отлично. Очень классно, да. Давайте. Настроение, как раз такой контраст. Солнечная Москва, ой, зимняя Москва пока солнце встречается. Всего доброго. О, как тепло. Вот это тепло. Минский аэропорт. Что, испытаем мой телефон на водонепроницаемость? Офигеть. Погода вообще больше 25 гора. Ребята, мы в Сочи! Короче, ребятки, мы тут отвисаем. Жарень просто. Вообще, да. За бортом март месяц. Да. На улице плюс 25. Вода вообще огонь. Ребята, всем советую вам убраться с душных офисов. Ехать сюда отдыхать. Морозно зимы, блин. Сегодня уезжали буквально 4-5 часов назад. Был буран и снег в Москве. Вот. А тут вот он. Теплая вода вообще. Пальмы. Что, так можешь, что ли, вообще? Оказывается. Кажется, так можно. Вообще крутяк. Советуем всем, приезжайте сюда. Отдыхайте. Ребята. На юга вообще тема.
Сейчас Инстаграм порушил вообще просто. Март месяц. Тебе привет, прощай. Ждем настоящего полноценного лета. Бай, пацаны. Ну что, ребята, у нас долгожданное лето. Наши Не знаю, у вас, Тела- у нас точно долгожданное тела, лето. сердца оттаяли после бурной лютой зимы, которую мы испытали буквально 5 часов назад, когда были в аэропорту Внуково, город Москва. Задержали наш самолет буквально, наверное, на минут 40-50 за обледенение, потому что было очень холодно и шел снег, был буран. А тут прям мы прилетели сразу же куда, ребятушки? Занырнули сюда. Ну, у нас вообще все кайф. Хорошее настроение, Да. да. Теперь мы не мерзнем, а греемся, вот купаемся в бассейне. Вообще класс. Пальмы, мальмы, да. Офигенно просто все. Просто огонь. Кто сомневается, бросайте все нахрен, приезжайте сюда. И не парьтесь. Да, и у вас все, ваше настроение с хмурого поменяется на светлое, позитивное. Да. Желаю вам добра. А я вам удачи желаю. Давайте, ребятки. Не тупите. Ребята, как тут четко. Море вообще первый раз вижу. Офигенно. Очень круто. А Викторович, привет. Класс вообще. Море вообще классно. Море, пальмы, звезды, Да. ночью будет. Блин, как я не пожалею, что вот взяли и поехали. Думали там ехать, там не ехать. Не, всегда рискуйте, там, не знаю, выходите из какой-то там зоны комфорта, может быть. Ну, как обычно, такое состояние тлена и ничего вообще неохота делать. Вот. А тут мы вообще ходим в шортах, вообще классно, тепло. Офигенно. Сейчас поднимемся. Было бы очень мечтабельно так бы оказаться здесь бы где-нибудь на месяцок. Почувствовать этот вот контраст. Прилив сил, энергии прям сам собой прям вот Наливается вообще. Да. наливается. Хочется путешествовать, идти дальше. Ставить хорошие амбициозные цели, идти к ним. Добиваться успеха. Вот. С Эмилем уже обдумали уже планы все. Может быть в будущем году или в будущие года, чтобы можно было так чисто зимой вырваться. Не париться. Хочется, чтобы было все гармонично и красочно. Жить и радоваться. Быть счастливым. Улыбаться, ходить постоянно. Видеть хороших, адекватных, отличных людей вообще. Всем желаю, конечно, добра. Вот. Развивайтесь, несите на месте. Шевелитесь. Все будет обязательно. Я понимаю теперь только одно вообще, что нужно больше куда ездить, и путешествовать и, блин, кайфовать. Не тратить, как бы, ну, уметь работать, зарабатывать и, конечно, отдыхать. Потому что отдых это вообще кайф. Классно вообще. Здесь так красиво. Кто бы как ни хаял, там, не это, не говорил, что здесь там не очень. Блин, для меня вообще очень классно. Мне уже нравится. Я прям начинаю, да, зажегся сильно, прям начинаю прям любить. Приближаемся к Олимпийскому парку. Вот. И сейчас вообще посмотрим, почему люди туда едут и что там может быть интересного, красивого. Сейчас были в нескольких вот сувенирных лавках.
И цена причем отличается одна от другой вот в разы. Тот же самый товар предлагают в зависимости от места и Чем ближе положения. к морю, тем дороже. Да. Чем дальше к улицам города, тем дешевле. Вот, нам сейчас налево, мы сейчас зайдем. Будем поесть. Мы подходим к Олимпийскому парку. Здесь такой газон. Смотришь мне на город? Да, сейчас сфотаю Викторович и продолжу снимать. Просто вот во многих регионах такого вот нет. Чем-то вот, если честно, смахивает такой немного жирок на московский. Чуть-чуть. В Москве, конечно, другое все это, ну блин. Чувствую, что сюда вложили тоже денег. Мало. Булка со своими пятерками рулит. Да. Ну, это у нас такой перекус. Вот и сейчас двинемся дальше. А, кстати, горы, ребята. Офигенно. Подходим к Сочи парку. Вот там Олимпийский огонь. Мы прошли. Когда-то был. Да, когда-то был. Вот. Ну, как-то средний. Вот, сейчас подходим к Сочи парку, где аттракционы. Там, наверное, вообще прикольно должно быть. Вот. Сейчас посмотрим, как там вообще. Вот так выглядит красиво, конечно. Вот, на прокат тут вообще катаются. Вот, электросамокат стоит, узнавали, 700 рублей в час. Велик стоит 150 рублей в час. Или 150 рублей в час велик, или 500 рублей в сутки. Вот, так что вот. Прогулочки у нас по набережной, да, по Дерской улочке. Сейчас по палочке шашлыка и баиньки. Спать завтра, рано вставать и выезжать в Сочи, в сам город. Идем, сейчас такая песенка играет. Кошка. Тут курочки, рябы отдыхают. Зажарил бы одну из них, наверное. Смотри, Мерседес и Бэхи они стоят. Реально бляха-муха. Мерсы и Бэхи. Вот сливки тут есть. Сливочки. С Москвы прилетают, все сюда приезжают. Вот, и отдыхают. Почему бы и нет? Все. Все круто. Ребята, доброе утро. Доброе утро, ребята. Мы идем к ЖД вокзалу, чтобы там поймать автобус и поехать в Сочи. Утро вообще офигенное, прохладно, птички поют, очень круто. Мы идем вот по центральной улице, это Ленина. Здесь растут такие вот деревья крутые. Я не знаю, сколько в этом видео будет слов. Очень круто. Но это просто. Мы находимся в это вокзал сочинский. Переходим сейчас на другую сторону и едем. Мы находимся в парке Дендрарий. Это ботанический сад такой, очень красивый. Тут очень круто, птички поют, и все офигенно сделано. Я начинаю влюбляться в эти места. Вот, и охота тут жить. Теперь я понимаю, почему многие ребята рвутся в Краснодарский край. Да и вообще путешествие это, блин, одно из самых лучших времяпровождения вообще в своей жизни. Кто-то считает даже это смыслом жизни. Оказывается, не просто быть видеоблогером. Вам что-то нужно рассказывать. Вот, а в голову порой вообще ничего не лезет. О, нифига какая. Как в фильме, как он называется?
Где там как дракон, самурай, дракон, что там, что-то такое. Напишите в комментарии, если знаете этот фильм, где они там бились на мечах, там вот такие вот штуки. Такие штуки вот прям рубили, короче. Смотрите, какие виды. Офигеть. Как вам? Ну-ка, зацените. Должно быть огонь вообще. Бомбезно. Ну чё, куда мы? Мы куда? Мы поедем, мы помчимся на оленях утром ранним. Получается у меня петь или нет, тоже напишите в комментариях. Вчера посчитал по телефону, посмотрел, что мы прошли 16 километров за день. Натоптали, нагулялись. Вот, и сегодня уже около 5 с утра. В любых сложных ситуациях навыки Да. не всегда определяют, всегда решают. Развивайте. Всегда по жизни это самое то, что нужно вообще. Запыхался Михалыч. Да, немножко подустал. Сад большой, территория его огромная, конечно. Ребята, смотрите, какие здесь виды красивые. See you on the other side. Stay alive. Stay alive. Ребята, смотрите, какие здесь крутые яхты. I got to keep it together. Keep it together. Keep it together. Побывали в порту. Сейчас возвращаемся в Адлер. Мне очень понравилось, я там помечтал. Мечты сбываются, Газпром. Главное стремиться к ним. Превращать мечты в цели. Ребята, мы в горах. У-ху! Как тут красиво просто. Ну, тема там вообще офигенно. Я тащу свои берцы. Вот. Мы так перемещаем с сумками, с багажами своими. Идем вот сейчас 100 метров нам осталось. Заселяемся. И вперед. Вперед кататься, развлекаться. Мы тут винца взяли кубанского. Сейчас распробуем. Наши апартаменты. Да, наши апартаменты. Здесь бесплатный завтрак, бассейн, баня. Все входит Сауны, Причем девочки, за- шлюхи, героин, алкоголь. Все есть. за экономную Всё такую включено. финансовую бюджетную сумму 2000 рублей за сутки. На двоих. На двоих. Здрасте. Сколько у вас прокат стоит? 600 рублей комплект. Ботинки лыжи, да? И ботинки бот. Оборудование стоит 600 рублей на день. Плюс там каждый элемент одежды 200-300 рублей. У-ху. Идем кататься. Ребята, мы переодеваемся, поднимаемся в горы. Так тут красиво. Офигенно. Газпромовская трасса. Очень крутая вообще. Ребята, мы в горах. Тут столько лыжников. Идет дождь. Вот, брательник мой. Сюда поедешь? Да. Ребята, борт 56 регион. Сейчас поедем спускаться вниз. Погода очень теплая. Прошел дождичек. Сейчас спокойно.
Ребята, вообще в Сочи очень классно кататься. Красивые места, трасса, очень хорошо оборудована, инфраструктура, все будет классно сделано. Вообще, все для отдыха. Ребята, мы все еще на связи. Там поднимается повыше. А вон там прекрасно красивые виды. Шапку по-любому у меня Adidas не посередине. Надпись. Ну и похуй. Да. Это вот слабенькая, конечно, горочка для начинающих. А вот там скатывался. Там, во-первых, нарыли. Очень сильно. И, блин, крутые там спуски. Ну, вообще, мне нравится огонь. Подъемник стоит, ребята, 1500 покататься днем. Вечернее катание, трак пройдет, когда, да, тогда, да, с 6 до 11 еще будет катание вечернее, оно стоит отдельно 1200, если все вместе с дневным, то 200. Вот. Прокат мы нашли оборудование 500 рублей на день, плюс я взял штаны 300 рублей и перчатки 200, да? Все, остальное я все свое. Прокат также имеется и на Ютубе, конечно, мажор. А так, ну, внизу, всё доступно. Вообще, понятное в целом, дело, что цены можно дешевые. найти подешевле, да. Вот. А на любой карман есть как бы отдых. Хочешь дороже, пожалуйста, плати, хочешь лучше, плати. Вот. Но мы взяли и хорошее оборудование, очень тоже новое и по доступной цене. Ребята откатали. Очень круто, вообще понравилось. Идет дождь, просто хреначит. В горах туман. О, виды вообще Падает. божественные. Очень понравилось, очень классно. ну что, закрыли сегодня день. До 16:00 все. Да, закрылся подъемник, все, закрылось. Трасса закрыта, сейчас будет ее чистить, там, не знаю, что делать. Да, идет дождь, мы все мокрые. Ливень, я бы сказал, ливень. Возвращаемся играть в боулинг. Просто. Да, поехали, давайте. Борт тема. Лыжников вообще не люблю. Лыжники не рулят. Борт рулит. Всем бортистам привет. Нам с Оренбургской области тоже привет. Мы сегодня улетаем, пятница, 30 марта. А тут льет река горная. Сейчас я уйду от шума. В общем, гуляю по поляне, фоткаю медок свой. Настроение классное. Ну, блин, уезжать неохота, но много чего еще не успели, и мы вернемся сюда, это точно. Да, блин, вообще, Сочи one love. Мне прям очень сильно запало в душу, и я прям пронизился очень глубоко. Все, блин, закончилась песня.